Привет, народ! Короче, купил я такую штуку. Называется станция для зарядки. Правильная энергия, правильная зарядка для... Тут же то, мало того, что идут три порта. Одна за один вольтаж, а два друга вольтажа. короче, два последних плеера. А то телефоны можно. Экшн камеры. Вот такая штука. Так. Фучтеч. Компания. типа для не понял Apple Тан. короче такая штука сейчас буду распаковывать финкой своей Так. Ох, и запах. Есть такая макулатура. Эта штука продается только для Финляндии и Швеции. Тут финский, Тут шведский. Так, ножик отдельно. И бачим, тут есть такая штука. Мне так раз работа, трава и есть. И все. Хочешь поменять? Снял. Кстати, удобно транспортировать. Дуже, дуже, удобно. Кнопка нажимается. Так. вставляется да. в розетку и пожалуйста, Пользуйтесь. 4 А USB. Во. Вот а тема. А эти слабшие. Два последних слабшие. Такие дела. Купив я дану штуку в магазині Верко Каупа за 24 євро. З Китаю дорожче. Так що тепер є тут ще така. Не знаю, куди це треба їхати, щоб такими пользуватися. І малікошка. Такі діла. пока, -пока.